Мы уже с ними переговорили. Я думаю, что ребята должны сделать правильные выводы и понимать, что именно отношения сегодня заставило даже тренеров переживать, я не говорю уже о да, болельщиках на трибунах. Вот, они играют в первую очередь для болельщиков, их смотрят по телевидению. Вот, и просто остановиться и включить полное безразличие – это непозволительно. Поэтому Наше дело хорошо проанализировать, сделать правильные выводы и двигаться дальше. Я уже сказал ребятам, мы только собрались, я сказал, что и безразличие не, не принимается. Они работали в СБ на тренировках, и во всех матчах была сумасшедшая самодача. Мы здесь решили за 30 минут испортить впечатление. Ничего страшного, мы поговорим, я думаю, на эту тему больше такого не должно повториться. Я, ну, во всяком случае, на это надеюсь.